Klammer, yeah. 8 Millionen. Schieß doch, Bulle, schieß doch. Shit. Wir sind illegale Fans. Illegale Fans. Illegale Fans. Illegale, radikale, digitale Fans. Пацаны, у нас опять снег. Опа. Холодный пук. Холодный пук, пацаны. Так, нормально. О, холодный пук. Короче, пацаны, эпопея с печкой продолжается. Нихуя не все не закончено. Прошло уже, 2 месяца зимы. Я все это время проездил в лютой холодрыге. В общем, полная фиаско. Сейчас я все-таки психанул. Разберу лимонкой, промою как смогу. Пусть, сука, только не заработает эта печь. Убью. Уже клапаночки снял напрямую, без клапаночков подключил. Картонку ебучую. Но я сейчас даже ехал недавно, пока по городу ездил. Новые там аудюхи всякие. Как новые, Q7 10-х годов, там Бэхи 10-х годов, Мерсы, свежие, да, относительно свежие. Тоже все с этими картонками, скотчем залепляют радиатор. Вообще пиздец, непонятно, что происходит. Уже устал мерзнуть. Сейчас, психанул. Буду разбирать, смотреть, что происходит. Вот с этой вот хуйней надо заняться. Вот что это такое? Что это за дрянь? Что происходит? Все, пацаны, разбираем. Добиваем, этой лимонкой ее просто. Надеюсь, не посечет. Но посечет вообще пизда будет тогда. Ну. Тогда сразу заказываем новую печку, эпопея не закончена. Мой гемор продолжается. Всем приятного просмотра. Да. Пацаны, процесс идет. Вообще пизда, что происходит. Вот. Но мы двигаемся дальше. Ты посмотри на нее, какая она светленькая. Че не так-то, нахуй? А? Вот что не так, 10 years later. Охуенно. И вроде почти не пролил нихуя. Там сухенько все. Погнали, промывать. Смотрите, пацаны, вот эта жижа вылилась с этого. С печки. Смотрите, сколько там говна, плавает. Вот. Сейчас просто сначала водичкой промоем. Вот. О. Офигеть. В чем прикол? Сегодня я подключил горячую воду в подачу. Точнее в обратку подал горячую воду. Вся горячая вода прошла по сотам и вышла через подачу. Наоборот. И по итогу получилось то, что очень хорошо и быстро нагрелась печка. Значит, она не засорена. Я начал думать дальше, что может быть. Остался только термостат. Пошел, купил термостат. Стоило недорого, 600 рублей. И герметик 700 рублей. Завтра будем менять термостат. Видимо, у меня же дополнительная помпа стоит уже на большом круге. А если, например, термостат приоткрыт, то получается моя помпа просто гоняет холодную воду. Вот. И я заметил, когда прям лютый газ даешь, я честно говоря думал, что это из-за забитой печки. Но раз печка нормальная, значит прикол в том, что там, видимо, вот эта вот тоненькая щель маленькая. Пойдем затестим, брошу его в горячую воду и посмотрим, как он откроется. В общем, вот так вот. Стоит, как на жигу. Так что идем смотреть. А печка вообще чистенькая, вообще офигенная. Смотрите, она просто ляля какая. И не течет. Слава богу. Идем тестить. Открылся. Чё, BMW, ебать? Я к тебе с подарочками. Ой, бля. Опа. Пиздец.
На мойку, что ли, потом съездить? Блять, трэш. Че за катакомбы? Короче, рассказываю вкратце. Оказалось то, что радиатор в хорошем состоянии. Внутри не такой грязный. Да, есть, конечно, такалина, но ее немного, потому что давление прям нихуевое проходит. Я, короче, подключил вчера в горячую воду, но вы видели. И там давление прям шарашило, пипец. Аж какую-то резиночку выдавило. Короче, я думаю, то, что я сейчас еще разберу. Тут, короче, пластиковые патрубки, они вот здесь соединяются. И вот здесь вот соединяется такая трубка, которая вот сюда вот идет уже, выходит туда вот, такая огромная, под капот. Я думаю, то, что, скорее всего, вот здесь вот выдавило где-то уплотнение. Думаю, разобрать сейчас, чтобы потом по 100 раз не разбирать. Не знаю, сейчас, наверное, так и сделаю, на всякий случай. На всякий случай. Промажу герметиком. Вот. Ну, в общем, как-то так. Короче, я заказал вот такой чехольчик на пульт. Для того, чтобы больше не терять вот эту батарейную крышечку, потому что я ее уже как-то потерял. Вот. Только через 2 недели нашел на том же месте, в этом говне, блядь, в этой грязи. Короче, вот такой чехольчик. Короче, пацаны, закрыл генератор. Сейчас будем сливать. Вон, видите, уже что-то покапало. Короче, вообще мало вылилось, очень. Походу она завоздушенная еще была. Короче, брызнул с маской, а то очень туго идут. Охуеть. Трэш. Короче, пацаны, пизда. Сломался. Охуеть. Ребят, просто обратите внимание, в каком говне находится сам термостат и вот этот корпус термостата. Это просто трэш. Как захавало сам корпус. Короче, сделали зуб, вообще ни хера не чувствую. Вообще ничего не чувствую. Ужас. Трэш. Ох, ребят, аж страшно, блядь. Столько сейчас собирать. Вообще, сейчас, короче, будем греть горелкой и откручивать ее. Сука, еще дождь сегодня идет. Трэш. Сейчас, наверное, никто тут не понимает, что происходит. В общем, места очень мало. Выкрутить по месту этот маленький обломок не получается. Пришлось вытаскивать сам корпус термостата. И, как я вам говорил, он просто закис на шпильки. Корпус держит 2 шпильки, верхняя и нижняя. Верхняя спокойно открутилась, нижняя просто не выкручивается. Нет, гайка это выкрутилась, но самой шпильки корпус не слазит. И мы теперь его выламываем, короче, отверткой оттуда, чтобы он слез. Короче, ребят, по итогу сломалась шпилька. Вы просто представьте, сломалась шпилька. Это вообще как возможно? Это до какого состояния там все настолько сильно закисло, то что просто сломалась шпилька. Она не вышла со шпильки, этот корпус, он просто сломалась шпилька. Это просто... Я вообще не понимаю. Сейчас, короче, купили экстракторы, купили комплект этих вот метчиков, чтобы нарезать резьбу. Будем просверливать эту шпильку, выкручивать ее, выворачивать оттуда, пытаться. И вместо нее уже ставить, скорее всего, гайку. Ой, фу, это болт. Короче, копались мы под ней под дождем, промокли просто все прям до трусов. Сейчас попробуем экстрактором выкрутить, попробовать эту шпильку. Если не получится, то придется сверлиться, ну, уже побольше и нарезать резьбу. Ну, я-то по итогу знаю, то, что мы нарезали резьбу, но по порядку. Короче, по итогу эта шпилька настолько сильно там внутри засела, что ее не получается вывернуть экстрактором. Сверлимся дальше и уже будем нарезать резьбу.
У нас еще такие ветра сильные, прям до костей пронизывает из Балтики, вообще трэш. Ну что, ребят, всем привет. В общем, не было, честно говоря, ни желания, ни времени, вся такая суматоха была показывать. В общем, скажу вкратце, что случилось. Как вы видели, у меня сломался болт. Ну, сам смыкнуть не смог, как только пытался, эпоксидным клеем пытался захватить. И там разными этими зубцами всякими. Короче, нихуя не получилось. Ну, звоню, хорошо, дядя есть. Звоню дяде, говорю, все, у меня пизда. Он говорит, ну, в субботу приеду. Еще, сука, такой дождь пошел, вон, все мокрое, ужас. Короче, во время дождя начинаем ремонтировать. Не откручивается корпус термостата, вот этот вот, основной. С верхней шпильки слез, с нижней вообще не двигается. Мы его тут выламывали. Короче, он просто не сходит со шпильки. Так сильно все закисло, это пиздец, как будто машина на моче, сука, ездила. Вообще ужас. После этого, короче, отломали шпильку. Сука, шпильку сломали. Он со шпильки так и не вылез. Занесли домой, думали выбить шпильку. Начали выбивать, короче, хуяк, треснуло. Ну все, что, поехали за новым корпусом. Ебанули датчик, короче, вот. Когда выламывали, вон датчик сломанный. Не увидели датчик, короче, все по пизде пошел. Короче, 1000 рублей корпус термостата, 600 рублей сам термостат новый, 700 рублей герметик, 650 рублей датчик, просто купить набор метчиков и вот этих вертышей всяких, сверил, блять, еще 2,5, охуеть, поменял термостат. Ну, то он вроде все уже, герметик застыл. Играть, закручивать, привинчивать, заливать антифриз, выгонять воздух, да, еще весь салон собирать, короче, раки, блядь. Хорошо, дядя есть. Почему я сейчас чуть позже расскажу подробнее. Я вот говорю, вы поймете, почему нужно менять антифриз почаще и заливать хороший антифриз и не экономить на нем. Вот поймете, блядь. Отвечаю, вот всегда буду заливать хороший антифриз. Поработала какое-то время, я ее заглушил. Перепроверить там, почему помпа дополнительно не качает. Запускаю, все, опять не запускается. Попробую. Посмотрел, вроде разъемы, все фишки на месте. Может быть, опять со свечами какая-то хуйня. Потому что она вроде начинает как-то подсхватывать, смотри. Хотя, бля, ладно, не буду, я уже сколько ее маслал. Пиздец, блядь. Я вообще просто, блядь. Что ты, сука, хочешь от меня? Ну что ты, блядь, хочешь? Короче, пацаны. Не знаю, походу сгорелось. Короче, Старвольт хуйня полная, никогда в жизни не покупайте. Пиздец. Ёбаный слон, блять, ну что ж не так-то нахуй? Здорово, начальник. Начальник, привет, у нас тут тепло, мантышки в обед. Поторопись, начальник, ты что? Здесь хорошо, тепло, светло. Что с ним происходит? Только что позвонил дядя опять. Он говорит, попробуй посмотреть, если качает ли бензин. Беру баклажку, ставлю. Отсюда беру шланг подачи. Сюда в баклажку, раз запускаю. Бензин льется туда, начинает запускаться. Я думаю, блядь, на остатке, ну походу на остатках раз запускается. Обратно шланг ставлю, запускаю, все, работает. Думаю, уже сейчас звоню, говорит, все, заебись. Опять думаю, ну-ка заглушу, глушу, запускаю, нихуя. Все, опять такая же хуйня. Вообще хуй поймешь, что происходит с ней. Я вообще, блядь, в шоке просто. Диланашка опять насралась. Только помыл машину, опять сука насрались здесь, блядь. Суки. Короче, ребят, сегодня опять поедем. Все, воздух весь выгнали из системы, пиздец. Печка наконец подула теплым. Вон опять уровень ушел. Вот видите, где должен быть и где он сейчас. Короче, сейчас дольем, масло дольем чуть-чуть. Вот. И вечером поедем прокатаемся. Опять пиздюлей ей дадим вечером, чтобы опять воздух вышел. Я вчера опять немножко пиздюлей дал ей, опять воздух вышел. Вот. Будем, короче, пару дней вот выезжать каждый вечер. Пизды давать ей. Опять доливаем немножко. Нихуя себе немножко, блядь. Ну все, где-то так. Бля, антифриз весь заканчивается. Надо будет еще антифриз заказывать, потом новый. Не знаю, залил лавр. Вроде как ничего такой, нормально.
О, бля, а что это мы кипим на... О, не кипим, вообще температура такая большая. Интересно, бля. Ебать, челики валят. Челики наваливают. Что-то у нас такая температура большая, а с печки холод идет. Видать, воздух еще есть. Кстати, отсюда дыма нет, ничего нет. Да хули тут все мокрое-то, бля, я не понимаю. Что за хуйня, блядь? Ты что слышишь, блядь? Смотри, льется, бля, оттуда. Из-под крышки. Короче, пацаны, уже, наверное, минуты 3 стою, газую, до сих пор выходит воздух. Там сколько воздуха, я вообще, блядь, в шоке. Ну-ка, а что там по теплу, что по температуре? Температура в порядке. Ну, воздух вот теплый идет. А отсюда теплый. Короче, стоим, дальше будем ждать, пока не выйдет весь воздух, блядь. Сейчас, пацаны, обосрался, думал, короче, копы едут. Смотрю, какая-то машина в раскраске, думал, копы едут. А я же вот наехал на бордюр, побежал к машине, думал, сейчас буду соскатываться, пока они не увидели. А это, оказывается, была эта, как ее звать, учебка. Красивые кадры в конце. Кайф. Она у нас несколько раз переходила в красную зону, ну, перегревалась несколько раз, пока мы выгоняли воздух. Я этого записать просто не смог, было не до этого. Влил я туда около 8 литров антифриза, что очень странно, не может быть такого, чтобы она столько антифриза схавала, там всего 12, там был антифриз до этого. Короче, походу, все указывает на то, что приехал двигатель, и нужно что-то делать. Потому что антифриз реально куда-то девается, это прям четко заметно, только пробитая прокладка, либо башка пошла винтом. Никогда не экономьте, пацаны, на антифризе, никогда не экономьте. Лучше купите подороже и раз в 1,5 года меняйте, чтобы с запасом. И будет вам счастье, потому что иначе вы столкнетесь примерно с такими же проблемами, как у меня. Может быть, конечно, проще, может быть, сложнее, никто не знает, но у меня вот по ходу приехал двигатель.